Это много еще вопросов? Какой у нас, Нет, какой у нас план? Два вопроса. Такие. Ну дойдем тогда до конца, да. Оль, если бы ты увидела свою жизнь со стороны как фильм, как бы ты назвала этот фильм? Что бы это был за жанр? И вот прострелись к нему. Сейчас первая мысль — экшен. Честно, потому что я уже просто привыкла в таком жить режиме. Но я понимаю, что для многих это было бы просто невыносимо, ну, невообразимо, да, то есть я последние свои 5 лет жизни являюсь мамой, у меня 3 маленьких детей, это 5, 3 и Саша сейчас полгода. И, то есть просыпаться ночью — это вообще не вопрос. Просыпаться по 5, 6, 7, 8 раз — это как бы тоже норм. Да? Просыпаться от того, что у меня голосят иногда дети просто по очереди, и нужно успокоить то одного, то другого. У кого-то монстр пришел, кто-то там описался, у кого-то грудью надо покормить. То есть это такая многозадачность, но при этом нужно еще стараться держать общий уровень, ну, самой не сойти в этом во всем с ума, да, то есть нужно еще как-то о себе тоже заботиться. В экшене всегда есть, конечно же, любовная линия, да, всегда есть женщина-кошка, женщина или там мужчина, да, то есть без этого вообще неинтересно, вот мне кажется, да, вести какую-то жизнь. То есть здесь еще ты успеваешь быть еще там любовницей для мужа, да, и как это все сочетать, как это вообще, как это удержать. Пресс-релиз — это то, что я еще в жизни-то я тоже комик на самом деле. То есть умение замечать какие-то смешные вещи, умение посмеяться над собой. Я невероятно просто, даже не то что забывчива, я местами очень рассеяна, потому что, как у многих творческих людей, мысль, она где-то там скачет вообще впереди далеко, я уже вся не здесь, я иногда просто не могу найти вещи, там, которые лежат даже на видном месте, там, носки или что-то, поэтому в нашей семье вообще нормально, если я там: «Филипп, помоги мне, найди мои носки, я не могу найти». А он, ну, знаете, вот есть, обычно мама, да, ищет там какие-то вещи, а он просто сразу их находит, говорит: так вот же они лежат. И он уже знает эту мою фишку, он уже никак, ну, особо там меня и не говорит: ищи сама. Он понимает, что проще просто ей дать. Ну, я могу не есть вообще, забывать про то, что нужно поесть. Иногда могу, не знаю, конечно, я этим не горжусь абсолютно, на 2 кружках кофе провести целый день, провести мероприятие, там, забыть поесть. Конечно, это потом все возвращается с тем, что ну вот динамика, да, может быть, даже какое-то клиповое мышление такое. Здесь, там, встречи, я очень люблю друзей, очень люблю родных, общение. Я без этого тоже вообще не могу. То есть мне нужно поддерживать какой-то контакт, связь. Жизнь, она такая очень большая, да, я сейчас сказала какую-то частичку, да, а если прям взять огромную жизнь, да, всю целиком, ну, еще фантастика, наверное. Вот мне хочется, чтобы это был выход за какие-то пределы человеческой жизни, не со стороны там достижения, это был самый быстрый гонщик во всем мире, а со стороны того, что я сейчас не знаю, как оно может быть. Оно может быть вообще по-другому, не так, как мы думаем. Оно может вообще развернуться совершенно в другую сторону, да. И я сейчас позволяю этому быть, позволяю удивить меня жизнь. Я хочу сама удивиться, я к этому готова. Я считаю, что до определенного момента я жила с мыслью, что там нужно до 30 лет успеть. Если ты до 30 лет не сделал чего-то в карьере, то все. Ну, мол, можно завязывать.
Вот. Но с появлением детей, может быть, потому что это тоже это новая жизнь, это жизнь заново. Ты с ними проживаешь заново эти моменты. Ты понимаешь, что насколько люди сами себя тормозят, и насколько нельзя не давать себе этой возможности проживать и в 70 лет, и в 70 лет. Я недавно вела юбилей, юбиляру было 70 лет, а его маме 93 года. Она находилась рядом с ним, и это было невероятно трогательно, красиво. И ты понимаешь, что вот мы его чествуем, мы его поздравляем, а рядом сидит его мама, которая его родила, которая прожила огромную жизнь. И ее сыну 70 лет. Я взяла возможность, подошла к ней. Мне хотелось с ней поговорить, услышать от нее какие-то слова. Вообще просто как она говорит. И вопреки ожиданиям того, что у нее будет какой-то там хриплый, там какой-то плохой голос, нет. Да, она говорила очень тихо. Она действительно, она как будто бы себя берегла, не тратила вот по-пустому, да. Она говорила со мной, она мне смотрела в глаза. И она сказала такую важную фразу: беречь нужно, беречь. Друг друга, себя. Бережно относиться. Мне кажется, что это очень важные слова, очень важное напутствие. Мне было очень важно получить от такого человека вот такие напутствия. Поэтому при этой фантастической какой-то энергии, да, в которой мне бы хотелось, чтобы это был и шумный успех, и бурные какие-то поздравления, и встречи, и какие-то невероятные перелеты, полеты, залы, да, аплодисменты. Но в то же время это должна быть такая бережная история, да, про человека. Вот начала с того, что жизнь замечательных людей, да. Если бы меня можно было назвать замечательным человеком, мне бы этого очень бы хотелось. Что, в принципе, уже понятно, конечно, из всего сказанного, вдохновляет. Прекрасные там истории из опыта, из режиссерского фильма, или что, про вдохновение немножко. Вдохновение. Вдохновение, мать учения. Но вы знаете, мне кажется, что вы, люди. Вдохновение — это же как лупа, да? Она тебя увеличивает, она подсвечивает. Причем не тебя вообще, а тебя в какой-то момент, какой-то вот конкретный момент. Вот сейчас что ты хочешь? Что ты хочешь? Ты раз такой зажегся, у меня есть идея. Это вдохновение, да? Обычно так считается. Откуда вот черпаю ли я вдохновение? Здесь такой вот тоже достаточно сложный вопрос. Он сложен тем, что мы привыкли, опять же, да, шаблонно мыслить. Я могу так рассказать. Когда я делаю номера или что-то, идея какая-то мне приходит, я стараюсь эту идею как-то пощупать, перевести во что-то, написать ручкой, взять ручку, пощупать, чтобы это можно было во что-то потрогать, музыку послушать. Мне очень много дает музыка. Наверное, 50% моих как-то номеров, да,
моих идей, они брались из музыки. То есть я слышу музыку, и это можно вот так обыграть, это можно вот так. Поэтому первое, это, наверное, да, белый лист, ручка, бумага, записать, начать вообще что-то писать. Вообще люблю писать что-то, дневники записывать, сейчас много записываю, и мне это очень нравится, да. То есть у меня сейчас возле кровати лежит вот так вот, стопка из 5 точно дневников, они на разные темы, они все про разное, там где-то про тренинги, где-то про личное, где-то про планы, где-то, то есть они все про разное, но они сейчас пишутся моей рукой. Я думаю, что вообще давно надо было начать такое что-то делать, записывать. Это не ради того, что вот я там пишу мемуары, но это может быть интересно для самой себя, опять же, для момента такой концентрации. Вот концентрация тоже очень хорошее слово. Потому что в момент вдохновения очень важно быть сконцентрированным. Что именно интересно, куда это выведет. Хвататься за эту мысль, держать крепко, потому что оно действительно может улететь. Вот, например, часто спрашивают, как придумались хрюшки. Была такая идея изначально, что это вообще про оперу. Мне хотелось сделать оперу, такой юмор, шутку в сторону юмора, да. Мне всегда нравилась опера «Кармен», я ее очень люблю слушать, музыка великолепная. И у нас в театре ее хотели поставить, но еще на тот момент не ставили, или шли какие-то переговоры об этом. И мне хотелось сделать вот какое-то, видимо, это как какое-то поле вокруг меня оно гуляло. И я пошла гулять по Санкт-Петербургу. Я жила тогда на Рубинштейна, по центру города, пошла в сторону 5 углов. Опять же, вдохновение, да? То есть от чего ты можешь оттолкнуться. Я хотела от чего-то оттолкнуться, от увиденного что-то. Я куда-то пошла. Я вышла, я гуляла, я смотрю, значит, тут там шаверма, тут у тети Ларисы, тут что-то это, зоомагазин. Зоомагазин. Что может быть интересно в зоомагазине? А я очень люблю такие магазины, всякие строительные материалы. Вот я прям обожаю там зависать. Вот прям мне там нравится. В общем, я захожу в этот магазин, честно, не собиралась туда идти. Вот так просто вышла. И увидела там вот эти висящие игрушки. И так вот что-то просто из серии там потрогать, что-то какие-то, да, опять же, что-то какой-то предмет, да, какие-то мышки с перьями вместо хвоста. Начала я щупать эти хрюшки. Я услышала, что они звучат как-то по-разному. Вроде одинаково, но вроде по-разному. И вот отсюда пошло, что я слышала вот это различие, но как-то до конца, и я выставила этих свиней на прилавок и спрашиваю у продавца, говорю, а как вы думаете, если я, вот это вот у меня будет Кармен, а вот это у меня будет Хозе, она такая смотрит, такая, она думала, что я под чем-то, наверное, потому что такое вряд ли можно встретить в магазине. Вот. Это вырежете, да, потом смонтируем. Дело в том, что я пошла в другой магазин, тоже магазин зоотоваров. Там нашла тоже этих хрюшек. Посмотрела, там вот этот был харизматичный мой любимый бас-баритон. Я его тоже послушала. Я набрала своих друзей, они там рядом живут. Я говорю, вы можете прийти? Я, конечно, по-моему, сошла с ума, но можете подойти, послушать. Я слышу по-разному, что они звучат. Я хочу сделать такую идею. Ко мне пришли мои друзья. Они сказали, ты, конечно, сумасшедшая, но что-то в этом есть. Мол, оставим ее здесь, пошли. И я ходила так туда-обратно, 3-4, около 4 часов. Представляете, это, находится там в километре, может быть, друг от друга, 2 этих магазина, там, может быть, даже чуть больше. И я ходила туда-сюда, потому что каждая игрушка, она стоила, денег. Она стоила денег. И мне, чтобы решиться их купить, нужно было
как-то взвесить, да, ну не совсем же я балда, чтобы просто взять и, ну, у меня не было собаки, естественно, то есть это, ну, как бы надо было решиться. И вот я, значит, купила вот этот свой первый ансамбль, я пришла с ними в коммуналку на тот момент, и я просто час не выпускала их из рук, час! Я сидела и жмякала их вот так. Я час сидела там, наверное, просто мои соседи, но мне было на самом деле вообще параллельно, что там с ними происходит. У меня руки пахли резиной просто, я даже сейчас нюхаю, мне кажется, что они даже сейчас пахнут. В общем, да, ухватиться за эту идею, попробовать перевести ее во что-то материальное прямо сейчас сделать. И прямо в тот же вечер родилась эта история. Прямо с тем текстом, который сейчас есть. Я почему-то, вот еще помню, что напротив меня стояло зеркало, и я сидела в халате, в таком розовеньком, ну, частенько что-то записывала дома. И я помню, что я как-то со стороны на себя взглянула, со стороны в это зеркало. А как это вообще выглядит? Сидит какая-то бешеная баба с этими хрюшечками, а там же действительно ходили люди. Да, вот я даже сейчас догоняю эту мысль, что они это слышат, но не видят, что происходит. Что это вообще в ее голове происходит, вся эта история. Может быть, она никому это и не рассказывает. Может, это вообще только в ее голове эта мысль, что она на какой-то передаче работает. То есть это такой немножечко и сумасшедший дом тоже. А может быть, ей поговорить-то не с кем, кроме воображаемой своей подруги, которая дозвонилась на это радио, или вот эти свинки, это, может быть, это учитель музыки, который вот не стал великим Паганини, не стал, да? Вот откуда скрипа Паганиновна, тоже у меня все время спрашивают. Не от слова «погонь», прости Господи, а от слова Никколо Паганини, это великий скрипач, который создал, да, ту самую скрипку Паганини, которая известна на весь мир. И в детстве меня, кстати, дразнили, как только не дразнили, и скрипка, и Паганини, скрипач на крыше, и, ну, в общем, там, ну, так, я не то чтобы обижалась, но было немножечко неприятно, наверное, как всем, когда их фамилию немножко коверкают. Вот. Про хрюшек, да, я рассказывала, что вот так родился номер. Он родился из намерения того, что я хочу что-то, у меня была какая-то идея фоном, и я хочу что-то из мира взять, где-то почерпнуть, что-то словить. И еще нам всегда говорили, не берите чужого, придумывайте что-то свое. И это тоже было таким, ну, мотиватором, потому что мне подарили как-то, был такой момент, что мне подарили, говорят, вот возьми себе идею, возьми себе номер. Я говорю, зачем? Я могу сама придумать. И это было моим мотиватором, чтобы додумать что-то еще. Вот, ну, вот так, да. А чаще всего лень. Чаще всего, но это не совсем про меня. Это не совсем про меня, потому что я думаю, что когда люди ссылаются на кого-то, на других, это чаще всего лень. Ждут какого-то там особого состояния, проявления. Оно да, оно есть и то, но ты должен сам очень хотеть, сам очень гореть. Ты вечером подумал, утром уже сделал, а лучше и вообще вечером сделал. Пошел, нашел реквизит, сразу это сделал. Вот. И на тот момент я же не рассчитывала, что это будет шедевр. Я не рассчитывала. Я рассчитывала, что я покажу, может быть, на капустнике. Но я так и не осмелилась на капустнике это показать. Показала потом на Comedy Battle сразу. Вот. То есть тоже вот мы боимся, да, каких-то, то есть боимся, что здесь не поймут, осудят, а на самом деле все может быть совсем не так, как кажется. Так, ну все. Так, такой вопрос формальный. Оль, почему люки круглые? Люки?
Люки. Надо, знаешь, вот блиц-опрос, когда человеку нельзя давать момент думать. Вот это будет самое интересное. Ну, опять же, я сейчас начала прям углубляться, а думают ли люки, что они круглые, действительно? А может быть, они считают себя вообще не круглыми, а плоскими, и никакими, а у них там выступы есть, да, какие-то. Люки. Я просто помню, что в детстве очень сильно их пугали люками вообще, не дай бог наступать, ничего. А мне всегда было очень интересно, ну, как и всем детям, дети любопытные от природы, да, от рождения. Там всякие ПК, всякие там не газа, а вот это водопровод, там что-то всегда написано. В Санкт-Петербурге тоже очень интересные люки, да. Вот это вот особенно очень интересное, когда вода туда стекает, водосточная, и она так... И куда она там стекает, и что там с ней происходит. Какой был вопрос? Почему люки круглые? Потому что их так придумал инженер Вася Петюшкин. Как бы ты закончила интервью? Интервью я бы закончила весело. Тара-тара-там. Нет, ну, как бы я закончила? Вот когда я заканчиваю радиопередачу, я обращаюсь к своим артистам и спрашиваю, что бы вы хотели, уважаемые мои резиновые артисты, пожелать нашим прекрасным радиослушателям? И они говорят: счастья, здоровья, любви. Но кому очень повезет, тому, может быть, и такого драйвового чего-то, да? Я хочу пожелать нам всем, чтобы у нас никогда не затекала попа, чтобы она находилась в движении, чтобы были у нас приключения на нее, чтобы нам было куда ее усадить, чтобы было, может быть, кому-то даже по ней хлопнуть когда. Вот. Ну, вспоминаются слова Раневской, как сейчас, вот, как ни странно, да? Желаю вам нескучной попы. Ну, быть не грустной какой-то, вялой, а бодрой, сильной и здоровой. Вот. Закончили все на попе. Кошмар. О чем было интервью? Да, там про попу говорили. Хочется закончить интервью, чтобы интервью не заканчивалось, чтобы всегда было о чем поговорить, всегда было о чем вспомнить, были поводы для встреч. И до новых встреч. Я вас люблю. Снято. Поломанный ноготь, поломанный ноготь. Это тоже жизнь, вот она, вот она. Она на кончиках пальцев. Спасибо большое Павлу Рябову за уникальную работу оператора. Крупные планы, серьезные. Сколько стоит сыр? $799. Это дороже, чем российский, но дешевле, чем балык. Хотя нет, столько же, сколько балык. Но балык — это мясо, а сыр — это сыр. Сыр, он из молока, он сварен, он выстоялся
он, когда режешь его, у него такие еще такие дырочки бывают. Бывают ровненькие, бывают кругленькие. Вообще люблю, когда такие ровненькие, кругленькие. Ну и когда не ровненькие, тоже люблю. Разный сыр люблю. Ну, я, конечно, не дегустатор. Ну, мало было сыра еще в моей жизни. Хочу, чтобы было больше. И ролей хочу, чтобы было больше. Сыр косичка, сыр Маздам, сыр президент. Кем бы не хотела быть, это президентом. Не хочу. Это сложно. Шампунь могу рекламировать «Лошадиная сила». Ну, неправильно просто применила, не помыла. Вы меня сейчас закачаете. Ухожу. Мы просто уже, да, мы, по-моему, сейчас